Добрый день. В этом видео я хочу ближе показать сайлентблоки передних рычагов на Volkswagen Transporter 4. Вот это наборчик непосредственно на Т4 после 96 года. Задние сайлентблоки переднего рычага алюминиевые, силуминовые. Выглядит вот так вот. Это фирма Мейли показала себя очень хорошо. То есть стоит, это с каждой стороны, вот это как бы на два рычага я набор показываю. Они продаются поштучно, все отдельно, все это есть, так, для наглядности. Значит, такие сайлентблоки устанавливались с 91 по 2003 год. Они там не меняли свою форму, были разрезные, там как-то, они как-то отошли, и эти ставят вместо разрезных. Значит, вот такие вот сайлентблочки задние. Передние сайлентблочки, вот так называемые грибочки. Это пошли они после 96 года. До 96 года была просто катушечка, сайлентблок резиновый отдельно. Так вот выглядят. Менять желательно парой, потому что все равно менять нужно рычаг снимать. Хотя бы одной стороной, не обязательно на двух сторонах сразу. Но если полетели с одной, поменяйте с одной. Если они уже давно ходят, но желательно уже поменять все четыре. Еще раз скажу, они продаются все поштучно. Меняются так, как надо. Бывает, часто берут только задние. Вот эти вот вылетают чаще сайлентблоки. Задние именно из-за своей конструкции, тут с отверстиями. Но, в принципе, тут такого какого-то закономерности, что какие-то больше, какие-то меньше ходят, особой нет. Вроде бы эти немножко меньше ходят, а эти немножко дольше. Это все от ситуации, от случая, от дороги, от того, как где вы ездите. Поэтому, если какие-то будут вопросы, звоните, пишите, заказывайте, интересуйтесь, всегда рад буду ответить и помочь. Большое спасибо, пока.